Когда все бедные умрут, останутся одни богатые. Поэтому, основываясь на этом, мы говорим, что депопуляция должна работать по следующим основным ветвям. Первое. Первая волна – это 4-5 миллионов, которые уедут за рубеж, за границу, скажем, в поисках работы. Следующая волна, мы надеемся, это произойдет с 17 по 22 год. Следующая волна, на которую мы надеемся, это с 2022 года по 2027. Это опять 4-5 миллионов населения. Но этого, разумеется, не хватит. Кроме этого, в нашей стране существует АТО, война некоторые называют. Посмотрите, кто погибает на войне. За последние 2 года в АТО не погиб ни один богатый. Это говорит о том, что путь, по которому идет наша реформа, он верен. Следующее. Тарифы. Ни один богатый человек не жалуется на высокие тарифы. На тарифы жалуются те, кто находится в так называемой зоне умирания. Насколько нам известно, за последние 2 года нет ни одного примера, когда богатый человек умер бы от недостатка медицинского обслуживания. От плохой медицины умирают в основном бедные. Следующее. Как вы знаете, только с 1 сентября на Украине умерло более 60 человек, официально отравивших плохим алкоголем. И среди них нет, как вы догадываетесь, ни одного богатого. Следующий путь. Как мы знаем сегодня, и наша группа посвятила этому определенное количество времени, от Сеула, Шанхая, Гуанчжоу на востоке и до Роттердама и Амстердама на западе, от Стамбула и Каира на юге и до Осло и Стокгольма и Петербурга на севере не существует ни одного публичного дома, где мы не работали украинки. То есть это опять идет на пользу реформам, потому что при выезде сотен и сотен тысяч женщин фертильного возраста из страны это работает на депопуляцию и в том числе на помощь реформ. Следующий шаг в кейсе реформ – это криминал. На сегодняшний день существуют разные цифры, опять не будем углубляться, что криминал достиг роста и превышает уровень в 90-е годы. Но посмотрите, на 150 убийств, начиная с 1 сентября, если взять самые свежие новости, мы видим, что всего один богатый, все остальные бедные. Это говорит о том, что криминал также работает на депопуляцию в нашей стране и в этом плане также способствует реформам. Также еще одним из пунктов, работающих на депопуляцию, является одобренный проект закона о трансплантации, который был озвучен Министерством здравоохранения Украины. То есть еще несколько десятков, а может быть и сотен тысяч украинцев в год смогут помочь снизить антропогенную нагрузку на нашу страну. Довольно жестокий план вы озвучиваете, не совсем гуманный. А не задумывались ли вы над тем, что произойдет, если люди-то будут уезжать из этой страны, глядя на все это? Вы знаете, вспоминается древняя ассирийская поговорка «Нечего на зеркало пенять, коли рожа крива». Скажу что-то такое, что кому не нравится, но солдатики заканчиваются. Пацаны, которые сидят в окопах, к ним прилетают мины, они умирают от этого, иногда их там получается достать, иногда не получается, но в любом случае они заканчиваются. И сегодня происходит тот момент, что заканчиваются мотивированные люди. Еще с 24 числа, которые пошли, как мы до сих пор это тянем, мы до сих пор это делаем, мы до сих пор это продолжаем делать. Но может быть такое, что и мы закончимся. А кто станет на наше место, кто так же сильно мотивирован, так же сильно с таким же рвением будет делать то же самое, что делаем мы.